Привет всем! Меня зовут Елена Лаврина, мне 31 год, и я скоро до Львова. Я никогда не хотела славы, но я всегда хотела петь. Пытаюсь сама себе задать вопрос, где я была до этого. Физически я была директором по персоналу. Физически я строила карьеру. Почему-то Вот в голове у меня была такая четкая уверенность, что мне нужно быть бизнес-леди, расшибать головой стены. В какой-то один момент я поняла, когда я добилась того чего. Я хотела, я то, к чему шла, что это не то, что мне было надо. Я чувствовала безумную боль. Боль, потому что у меня развалилась личная жизнь. И, безусловно, боль, потому что у меня пропадают мои друзья, все любимое. Я даже не хочу вспоминать об этом периоде. Очень серьезный шаг – приход на голос Краины. Потому что для себя я решила, наверное, что это именно то, чем я хочу заниматься. И я сейчас уже это больше ценю. много чего прошла, и не хватает сил, наверное, уже просто. Поэтому, думаю, попробую. Получится, да, не получится. Ну, буду просто дальше работать, как Хотят послушать подольше. О, Город, что? Боже, будь боротися! Точно до кінця так? Здравствуйте! Расскажите, как вас зовут, откуда приехали? Меня зовут Юлиана Лаврина, я со Львова. Что за мечта привела? Вот, вот это вот. А -а -а. Вот так, что что сейчас что случилось? <свят> у вас все получилось. Это невероятно. Я выражу общее мнение, потому что вы захватили зал с первой ноты. Энергетика, драйв. Очень, конечно, у вас большой диапазон. Красивые ноты, уверенные, сочные такие. Голос такой энергетичный, такой завод. Такая, знаете, 120 вольт. Спасибо вам огромное. Поэтому я приглашаю вас в свою команду. Но было... Было на самом деле непонятно, кто перед нами сейчас поет. Афроамериканский призвук, да, был. Он меня сначала испугал, мне казалось, немножко где-то поджимаете вы. Но потом я представил вас немножко Тиной Тернер и понял, что... Мясо. Есть, есть, есть это. И, и поэтому с большим удовольствием нажал на эту кнопку, как и трое моих коллег. Вы правда сейчас сидите лицом ко мне? Лицом, да. лицом. Вы Тамарочка, Тамара. я чувствую и в пении, и в манере, и в подаче. Для вас это и вдохновение, и порыв. Все, что нужно человеку, который хочет быть на большой сцене. Я думаю, что ту музыку, которую вы любите, я обожаю. Я, я думаю, что мы найдем столько всего общего. И мы сделаем такие выходы ваши королевские на сцену, что вы найдете, что вы ищете. И я уже, честно говоря, сидел и так э, думал, ну боже, ну когда же придет моя спевачка або мой спевак? Вот вы пришли. Вы сами должны выбрать. Теперь только вы. вы Сара, включайте. Давай, давай! Сергей, Сергей, Сергей! Давай, давай, давай. А цікав нас зараз буде вибирати. Да, Ми на готові всі судді абсолютно достойні. Давайте робимо ставки. Я думаю, піде до Покарчука або до Кароліни. У -у -у. Я, я думаю, до Лора. До Лора. Вона пойдет лазить. Саме симпатічні. Він саме симпатичний. <свят> Безумно этого момента, потому что я понимала, что, ой, это, наверное, это самый сложный момент в моей жизни. Сложнее, наверное, не было. Я, я не знаю, эта подборка тренеров в этом году. Я хочу ко всем вам. Ну, я не знаю просто. Возьмите меня все, Возьмите меня. Чур мне голос. Остальные части тела можете забирать. Настоящий. Нет, что это такое? Слав. Ну, молодость быстрее просто. Только не ровнуй, тут смотрите. Это добре. Это мне за голос борется. Ну нет, на самом деле, мы, конечно, ни в коем случае не можем на вас давить. Це, це ви дуже добре співаєте. Я думаю, що ви з вами. Я знаю, що, я знаю, чому всі бояться до мене йти, тому що знаю, що я дуже строгий і дуже всіх викидую зразу. Це правда, але я навіть за перший або другий, або третій раунд ми миде навчитись ми, ми, ми дуже багато, повірте. А може й дойде до кінця Спасибо. Браво! меня, Так, тут что-то очень... Ну, очень много, Поздравляю, очень круто, Здравствуйте. Добрый день, Лазрева, да? Мам, распоклянись на вашему сарденьку. Лава, радуйся, ты а что, я? посмотри, тебя выбрали. А я что, были и другие варианты? Так. Целых три еще дополнительных. Мы тебе Серёжа. откроем глаза, здесь мы еще встаем. Сережа, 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 а если бы ты не, вот не подбег первый, то кто знает, может, она бы и тебя выбрала. А, видишь, занадто... Понимаешь, да, я то... уже об этом подумал, да, вот. я уже подумал. Иногда не спеши, нужно... не спеши. Сережа очень молодой, для того, я что ну, это мой плюс. Да. <refiners> Юля! Я Это нереально просто! Марина. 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 Машка? Марина. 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 Машенька, це Оля Фремут. Це шоу Голос країни». Ваша донечка. Ваша донечка здобула прихильник чотирьох тренерів, виявляєте? Я не сумнівалася. Я в це вірю, і я 100% проценту знаю, що буде іменно так. Ну все, вибачте, не треба поцілувати вашу дочку, все. Спасибо. Це було добре. Ці чоловічки билися за вас. Ми не хотіли йшли до Сережки Лазаря. Чоловік дуже ревнував. <Igat Toy Story> ну так, да, я його дразнила і просто дома. Я би говорила, черги пайду. Я я Яч пойду. Ми з вами ще побачимося ще раз. Перемогою вас. Прекрасні Друзі, мама, ну все йдіть, Ідіть тіштеся вже наступної неділі. Останній шанс потрапити до команди Голос України. Фінальний раунд вибору на осліп. Я жалела, что не нажала, а уже нажать не было возможности. Это я все использовала. Это что за подстава Тамара сейчас? А что, нельзя? От истерик и зривів не остается застрахованным никто. Признаюсь публично при всех, я часто от музыки маю слезы. Остаточная кількість участников у командах під сумнівом. Шел шестой час. Слава вимирає сім'ї конгресанта. Слава! Ти що робиш? Ти кого упустил? Я холера вперти як бичок. Вибачте, я не написну. Слава! Якось дуже висока планка в мене в цій пісні. ЖМІ, слава, жмі, жмі! Безпека тренерів під загрозою. А можна охорону мені зараз, будь ласка, починайте планувати надільний вечір уже сьогодні, щоб рівно за тиждень, заспівати в унісонці сім'ї країною.